мне вас поблагодарить всех за такой теплый прием, честно говоря, в отдельных моментах, как даже дрожь пробегала, и песня о маме просто, ну, я не знаю, выбивала слезы. Спасибо вам, ребята, за ваше прекрасное выступление и ваше присутствие. Конечно, хочу поблагодарить педагогов, дорогие коллеги. Спасибо вам за ваш труд. Вот такие талантливые дети могут быть с педагогов. Низкий вам поклон за работу и вот за один петель, который вы помните, жизнь, И для этого успехов вам в дальнейшем. Пусть бывают все ваши мечты. Чтобы вы были самыми счастливыми и жили лучше нас. Спасибо вам интересных таких домашних отношений работал из Тверинга. Я так думаю, что вспоминая нашу школу и созерцая эту картину, вы будете вспоминать о том, какие у нас талантливые педагоги и дети. <головец> у, нас, у нас в музее международных связей, где кроме города дорогого нашему сердцу попротима Кривого Рога, у нас есть еще город попротим Кеп, который находится в Кеке. И у нас в нашем музее международных связей есть специальная галерея, да, посвященная прямому року. И вот это, безусловно, одно из важных лет. И наши дети будут любоваться успехами своих братьев. Да?